Важким Христом нагородив тебе Господь, а доля сивину придає в гості. Круки над тілом вже заводять стоголосів, та не здаєшся ти, йдучи в бій. Війна, страшна лихо в часи і для всіх народів. Війна то є смерть. Біль, пекуча рана для кожної сім'ї, для кожної родини. Мільйони життів забирає війна, життя найкращих синів і дочок. Наші воно воїни-герої, мужні захисники батьківщини. І тим-тіх і жінки, Богом створені, щоб народжувати та любити ціною власного щастя і життя здобували ту величку. Шаворологу. У школі жваво готувались до випускного вечора. По шкільних коридорах гамірно лунав дитячий сміх, а на сцені йшла репетиція танцювального гуртка. Советского Союза. Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война. Королевского народа против немецко-патрицких западчиков. Altyazı da i uh -huh. можно собирать? Нам из тревора трудно, товарищ старшина. Отдачай. Так, не дальше речки. Есть не дальше речки. черт побери! Есть, товарищ старшина! Как зовут? Так, что навестить? Есть приказ. Какой приказ? Соответствующий. Нет, сказано, что вы на пола разрешают сушить белье по всем портам. Ну и этих девок вляжут. Только спеши. до осени хихикать будут. Эх, пристань, что ли? Ну ее к черту, 17 дней. Днем и ночью я слышала стрельбу, но дни и шли, а помощи не было. И на 17 день застала сами. Меня хотели отправить в тыл, а я попросила свободу. В конце концов взяли санитар, А через полгода послали полковую зенитную школу. А мой лейтенант погиб на второй день войны в утренней контратаке. Об этом я уже узнала и А ненавидеть я научилась тихо и без пощады. Хоть пока мне удалось сбить вражеский самолет, но немецкий аэростат рушить все-таки удалось. Вот так. Всю ночь после этого меня трясло. Полком взвода Киньяна утешала. Пройдет ритуха, я когда первого гада убила, чуть не померла. Месяц гад снился. Значит, у тебя личный счет имеет. Не... Галочку спляшешь по всем правилам, то вдруг роман рассказывать начнешь. Заслушаешься на сцену для тебя, Женька. Такая баба пропадает. Пойдем, Женька, пойдем. Погоди где, нет, слушай! Боевая тревога, кирьяну ко мне сюда, бегов, осянет, трозится. Hvala Ninguém quer o pastor de boca. Tinha ele quase Внимание! Говорит Москва! Великая Отечественная война, Которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, Победоносно завершена! Германия полностью разгромлена! Вечная слава героям! Павшим боятся свободу и независимость нашей Родины. Лизочка, не добежала я-то верю тебе, надеюсь. Лес, знаешь, в лесу же родилась. А ты утопла, я сказала. Ой, что вы, что вы, товарищ старшина? Знаешь, судьба такая. Когда болото всасывало меня по шаге, я все маму спала. А потом поняла. Нету мамы, война есть. Нету мамы, мама Sente! Старшина, я знала, что рана моя смертельная И умирать я буду долго и долго Ты да только это, старшина Я не жалею себя, своей жизни и молодости Потому что все время думала о том, что была куда уже Сын мой остался сироткой Совсем один, на руках у болезни матери Сложится его жизнь Не тревожься, Рита Я понял все Обещаю, Рита, верь мне Вот и спасибо Ухожу я навсегда Ухожу <связь> Я столько раз Идала в папашу Раз наяву и тысячу во сне Кто говорит, что на войне не страшно Тот ничего не знает о войне Смотрю назад в продымленные дали. Нет, не заслугой тот зловещий год, А высшей честью школьницы считали Возможность умереть за свой народ. Четверта, Галя, Галочка, постой! Я к девчатам, товарищ старшина, Не вспоминайте лихо. Вот тут болит! Положи, ребят, все! Пятерых положи! А за что? За десяток фрицев! Ну зачем так? Все же понятно. Война. Пока война, понятно. А потом, когда будет мир, будет ли понятно, почему умирать приходил? Почему я тогда такое решение принял? Почему этих фрицев дальше не пустил? Что ответить, когда спросят? Что же это вы, мужики, мам наших от пуль защитить не смогли? Что же то вы их со смертью оженили? А сами целёвники рассказывали. Не надо, Родину ведь защищали. А 45-го был щедрый на тепло. Буйно критовал бузок, І величезні оберенки його кидали солдатам, які поверталися в рідні краї з важких воєнних доріг. Як на них чекали, чекали чоловіка, батька, сина коханого. Не всі повернулися з воєнних доріг. Чорні кустки печалі ще довго покривали, передчасно посиліли голови солдатських дій. Скільки їх, молодих, бродливих, убитих горем, залишили жити в самоті. Никто не ей сунул статист. Горы, свеча и памяти, слеза до доку краплями краплям Земля рыдает, плачет, не драстает. Радина, а